Йо, агенты, чё как? Всем привет! А вы любите сосисончики? И я их просто обожаю. Это самая быстрая и простая в приготовлении еда. Но вдвойне я люблю поджаренные сосиски, особенно на гриле. Вкуснятина! Согласитесь, не всегда есть возможность выехать на природу, разжечь костерчик и поджарить сосисоны. Поэтому сегодня мы сделаем мини-гриль в домашних условиях. Причем из подручных материалов и обычной банки колы. Погнали! Для начала нам нужно избавиться от этой кока-колы. Готово! Теперь берем канцелярский нож и вспарываем брюхо нашей банки. Вот так. Готово! Уже похоже на силуэт настоящего гриля. Как видите, гриль нужно на что-то установить, а то мы так ничего не пожарим. Банка-гриль все время скатывается. Для этого нам понадобятся обычные кухонные губки. Делаем углубление для банки, просто вырезая внутренности. Должно получиться вот так. Теперь нужно обернуть губку фольгой, а то в гриле будет настоящий огонь и банка будет сильно греться. Это вам не шутка. Нам нужно сделать две такие подставки. Все, теперь гриль надежно стоит на подставке. Замечательно. Теперь сделаем держатели для шампура. Для этого нам нужны палки-мешалки. Сперва уберем лишнюю длину. Теперь складываем их в некое подобие рогатки и оборачиваем фольгой. Таких рогаток нам понадобится, конечно же, 2 штуки. Теперь сделаем надрезы в банке для наших рогаток. Вставляем в эти отверстия наши 2 рогатки. Ну вот и все, наш гриль готов. Осталось засыпать в него горючей и поджарить сосиску. Ну, если с сосиской все просто, то с горючим я все еще не могу определиться, поэтому будем с вами экспериментировать вместе и вычислять, что подойдет лучше. Сначала мы воспользуемся свечами, вот такими мини-свечками. Потом попробуем сухое горючее. Для любителей с запахом дыма мы попробуем обычные спички. А напоследок самое интересное. Мы будем жарить сосиску на чипсах. Поэтому погнали скорее! Все это, конечно, огнеопасно, поэтому я перестрахуюсь и все застелю фольгой. Я уже открыл окно, чтобы не сработала система пожарной безопасности, если у нас тут вдруг что-то подгорит. Внимание, внимание, ни в коем случае за мной не повторяйте. Первый и самый простой способ поджарить сосиски, как по мне, это свечи. Зажигаем их и устанавливаем шампур с сосиской. Сосиски нужно постоянно прокручивать, чтобы их не спалить. Мне кажется, тут вообще 2 в 1 получается. И вкусная еда, и романтика при свечах. Что сразу хочу сказать. Сосиска жарится на свече неравномерно. 2 свечки устанавливать смысла нет, потому что они подпалят наш деревянный шампур. Поэтому приходится жарить сосиску на огне от одной свечи, постоянно крутить ее и сдвигать влево-вправо для равномерной прожарки. Как следствие, сосиска жарится на огне от одной свечи довольно долго. Как-то странно она поджаривается, покрывается пупырками. Ну давайте уже пробовать нашу сосиску, пока она окончательно волдырями не покрылась. Ух ты, это и правда жареная сосиска, вкусно! А эти бородавки-волдыри вообще оказались самыми вкусными. Итак, можно с уверенностью сказать, что банка-гриль работает, и на мини-свечке можно поджарить сосиску. Второй способ устроить барбекю — это воспользоваться сухим горючим. И я, честно говоря, ни разу его не зажигал. Поэтому у меня сейчас дебют. Я не знаю, что произойдет.
Ау, зажегся! Окей, устанавливаем шампур и готовим. Фу, как-то этот тип топлива подванивает. Хорошо, что я окно открыл. Надеюсь, этот вонючий запах сосиски не передастся. Вот это оно разгорелось. Вот это пламя. Теперь главное сосиску не спалить. И квартиру тоже. Опа! Ребята, вы это видели? У меня шпажка, шампур сгорела. Огонь, ну просто очень большой. Придется на одной дожаривать. Жарится просто за секунду. Я думаю, она уже готова. Давайте пробовать. Ребята, все отлично, привкуса никакого нет, все вкусно. Сосиска хорошо прожарилась и гораздо быстрее и эффективнее свечки. Это жирный плюс. Хотя это горючее воняет на всю квартиру, это определенно минус. Третий вид топлива, мне кажется, наиболее приближен к дровишкам. Это будет настоящий мини-костер на дровах. Я надеюсь, сосиски получатся с дымком. Укладываем спички в банку-гриль. Это будут наши дровишки для костра. И поджигаем. Теперь устанавливаем сосиску и начинаем ее жарить. Разумеется, нужно постоянно подкидывать новые дровишки в костер, а то он погаснет и нам придется коптить сосиску на углях. Угли со спичек не очень эффективные, поэтому это будет долго. Лучше жарить на огне. Еще мне кажется, что сосиска как-то прям коптится на огне со спичек. Как-то очень много сажи поднимается. Наверное, это из-за серы. В настоящих дровах серы-то нет, и при настоящем костре они не коптятся. А у нас сосиски будут прикопчены. Ну все, я думаю, сосиска готова. Посмотрите, как она вся прикоптилась. Мне не терпится попробовать. Скажу честно, мне было страшно пробовать эту черную сосиску. Но на вкус она очень даже ничего. Как будто в лесу побывал на пикнике, притащил домой жареные сосиски и вот сижу ем. Опа! Эта сосиска окрасила мне губы в черный цвет. Ого, и зубы тоже! В общем, имейте в виду, дровишки из спичек непростые. С них, наверное, лучше перед использованием серу все-таки снять. И последний, но самый безумный и лично для меня самый интересный способ – это поджечь чипсы и посмотреть, как зажарится сосиска на них. Я, кстати, взял самые дешевые прямоугольные чипсы из Ашана. Надеюсь, они будут хорошо гореть и поджарят нашу сосиску. Сейчас мы проверим, как они горят. Поджигаем. Очень даже хорошо горят. Сгорают почти дотла, оставляют лишь тоненький слой угля. Интересно, все чипсы одинаково хорошо горят? Эти чипсы, к примеру, я взял с беконом. Может, чипсы с сыром будут гореть еще лучше? Как думаете? Смотрите, какая наша банка-гриль уже потрепанная, видавшая виды. Сухое топливо и спички дрова ее не пощадили. Я вам так скажу, такой потрепанный и подгорелый вид ей даже к лицу. Точно не знаю, где у банки-гриль лицо, но ей так точно идет. Сразу видно, что перед нами рабочий гриль, а не подделка какая-нибудь. Теперь ломаем чипсы на доски и укладываем их для костра. Поджигаем и приступаем к жарке. Горят наши доски чипсы очень хорошо, но уложил я их неправильно, поэтому быстро гаснут. Надо наломать еще досок, а то почти все уже сгорело. Нужно поддерживать костер, пока не прожарится вся сосиска. Ломаем еще досок. Надеюсь, сосиска отлично пропечется и ей передастся вкус бекона с чипсов. Это было бы очень классно. Что еще хочется отметить, так это сажу на сосиске. Оказывается, от чипсов тоже поднимается сажа. Надеюсь, она со вкусом бекона. Тогда сосиска точно будет беконовая. Так, я думаю, сосиска уже готова. Мне не терпится ее попробовать. Это странно, ребят, но вкуса бекона почему-то нет. В остальном это отлично пропеченная сосиска. В следующий раз буду жарить на чипсах с сыром или сметана-зелень.
Ох, вот это я наелся сегодня. Надеюсь, и вам понравился мой гриль. Пишите в комментариях, хотите ли вы еще ролики про гриль. И посоветуйте, что мне в нем зажарить в следующий раз. А главное, на каком горючем. Буду ждать комментариев. Обязательно подпишитесь на канал, чтобы не пропустить следующие безумные эксперименты. Всем пока!